всем привет, друзья. Роблокс на Roblox. Я сегодня в симулятор. В стейк в Всем Артём Романов. И через три дня у нас будет открытие кейса. Браво, Я хотел бы дождать четыре дня. Это четвертый, потом третий, потом второй, потом первый. И потом... И вот, короче, этот симулятор кости, смотрите. Вот, который наверху, красные цифры, это кости. Э, которые посередине это эти связки, а которые внизу это э, вывихи. У меня два вывиха. Угу. 138, как бы нормально, ребятки. Э, рекорд вообще вот на этой карте, на первой карте, это 3, 2, 206, да. 32 нормально дали, так. Ребятки, Может, эти фигни у нас открыты вот эти фигнюшки. Тарт, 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 тарт. Ребятки, сейчас нам просто... Нам такие липерхи Давай, давай, давай. Ребят, мы ничего не видим. Просто. Что произошло? Как же это было больно. На. 8 Ребята, 8 выбихов Выпихов. Вы понимаете? Вы понимаете, что... Ребятки, мне дали... 500, даже не 500, а 548 баксиков. Охренеть. Ой, извините, офигеть. это очень крутая игра. Пожалуйста, советую во всем. Ребята. Ну это просто. Ну вот. Это просто, пожалуйста. 23 кости. 11 вязок и 2 вывих. Вот сколько мне дадут, ребятки? Не удивлюсь, мы не 6, 17. 17 стали. Чего за фигня, ребята? Кстати, а у меня 30 уровень, и я на первом месте. Блин. Чего мне так дюкает? Вот так, ребятки, так что, мой никнейм, вот видите, а справа, наверху, видите все никнеймы, и вот где 30 цифр, это мой никнейм, хотите меня приглашать, и я с вами буду играть, как бы, пишите в комментариях, какие у вас, короче, уровни, я к вам буду спускаться и играть, как бы, ребят. Мне кажется, у кого-то будет первый уровень потому что кто-то только начнет в нее играть если что по названию названию виду буду Roblox симулятор костей и я напишу как назвать так что все как бы смогут так закачать просто рад, ребят, что вы посмотрели мой ролик с битвами. Это 114. Пожалуйста, посмотрите все мои так видео. Прошу. Я буду вам очень благодарен. Ладно. Ребятки, ну, сейчас погнали дальше. Бежали. это хорошо, что камешки были. Если что, красный, это просто кетчуп. Угу. Ой, куда? Это у нас, короче, такой, как бы, антистресс. У нас человечек, он же не настоящий, это же просто игра, так что... Это, как бы, антистресс, это не мой персонаж. Это, как бы, антистресс. Сделали игрушку. Персонажу. И заполнили его. Вот это, блин, очень блин, блин, блин. Я. Вот так, ребятки. Ай, нет, нету, мне дали 206 Кстати, еще можно вот так от первого лица смотреть, смотрите. вообще ничего не вижу я просто как будто в элиминаторе вот в космосе просто где мы остановились о нет ребят конечно это не это так нельзя делать это еще очень плохо короче вот тут у меня 30 уровень я король есть и то 100... Уровень такой сто есть. Сто твой короче. Я в этом не разбираюсь, короче. Кто эту игру сделал, они просто сумасшедшие. Мне кажется. Это как бы антистресс. Ну да, он стресс снимает. Даже немного не знаю. Странно. Странно, очень странно, потому что алибаки. Вот где красные циферки, видите, ну, короче, вот, смотрите, вот сейчас, слева посередине, видите? видите, 21, это кости, 16, это связок, а 1, это виски. Короче, виски. Короче, вот варили. Блин, ребят, 41. Ура, поставьте лайк, и подпишитесь на мой канал. Будет о, приятно. И... Ребятки, я вас очень сильно люблю. Потому что вы мне такую радость сделали. Я... я просто не думал, я думал, у меня будет по 14, по 13 просмотров. Даже когда у меня было... Слел своим лучшим другом, моей собакой, самой шуршей. Я просто сначала думал, что она наберет где-нибудь 10 просмотров, а она набрала, набрала, целых 50 просмотров. Просто, ребят, вас люблю. Ценю. Да, давайте еще 5 по 1. А я больненько. Я не знаю, все кости сломал себе, да. Это как тип забладил. Типа что-то такого, ребят, как только не лоб все. о извиняло. О, ребят, вот сейчас я очень хорошо упал. Мне должно очень много денег дать. Очень-очень-очень много четыре. Ага, ну что, нормально. Ребятки, еще четыре разочка, И будем прощаться, наверное. Ой. Так. Ой. Жаль. Как же мой мой. Очень. Очень. Очень плохо, ребятки. Ой. Ой. Сейчас мы сделаем, потому что, ну что вам показать. короче, здесь очень много карт. Ладно, не много, но очень много уровней, откуда можно пойти. Да. Ну. Пойдемте, Мы вот у нас одна карта и вторая карта. Получается, вот три карты. Ну, вот карты я сейчас вообще покажу. Три разочка все прыгаем. И как бы уже еще, Это первый уровень в, в этой карте. И тут очень мало, мало денег заработать, да, вот так. Может, вот на второй уже нормально, но не очень, даже сильно, очень-очень-очень сильно. Получается вот, до дома, Вот думаете, сейчас будет очень сильно, нет, просто, просто очень мало. Я не знаю, для новичков может быть и немного. 83, это просто, это такая фигня. Понимаете, для меня это такая фигня, потому что это просто... Невероятно. Как? Как это. И последнее. Это чуть понимает, Я да? вот что-то не понимаю, как Вот, помогите, пожалуйста, как вот на эти карте. Ребята, ребята, ребята у меня появилась идея, ребята, все. Поехали. Эй, ребятки, блин. Давай. Сейчас, короче, запустим фейерверк. Вот, мне кажется, сейчас это будет рекорд в этой карте пока что. Нет. О, да, это рекорд просто на этой карте. Ребятки. Ну, мне кажется, на такой крутой моде, ну, я предлагаю закончить -то видео. Если не не забудьте на мой канал зайти, там будет открыть кейса. Ну и всем пока пока!